Здравствуйте, дорогие слушатели. Добрый день, дорогие наши телезрители. Продолжаем наши уроки истории. И сегодня мы с вами закончим изучать историю Казанского ханства. Сегодня мы с вами поговорим о средневековой Казани. Археология Казанского ханства, города, населенные пункты Казанского ханства на сегодняшний день достаточно хорошо изучены. Большую роль в этом сыграли ведущие ученые нашей страны, Казани. Я обычно во время наших с вами уроков всегда обращаюсь к наследию наших ведущих ученых. И сегодня я с большим удовольствием хотел бы сказать о том, что среди таких исследователей средневековой истории татарского народа, археологии татарского народа, в том числе и Казанского ханства, был известный историк и археолог Фахрудинов Равиль Габдрахманович. Именно благодаря его усилиям был составлен в свое время свод археологических памятников Волжской Булгарии, Северного улуса Золотой Орды и, конечно же, Казанского ханства. Выявлено и изучено около 700 таких населенных пунктов, большинство из которых располагалось на территории Заказанья, то есть это правобережье Камы, из 700 примерно 550. Достаточно большое количество населенных пунктов было в правобережье Волги, так называемой горной стороне. Их примерно там было 150. И где-то 50 памятников – это левобережье Камы. Среди этих населенных пунктов, конечно же, были города. Это был город Тайтыш, современный Тетюши, это был город Арча, современный город Арск, это был город Алат. И, конечно же, самым крупным городом была столица Казанского ханства, это город Казань. Казань в качестве столицы этого государства уже начиная со второй половины XV века и всю первую половину XVI века являлся одним из крупных городов Центральной Евразии. Это был город с развитой экономикой, с высокой культурой и с обширными экономическими и торговыми связями. Нам по источникам известно, что Казань продолжает традиции своих предшественников Итиля в Нижнем Поволжье в эпоху раннего Средневековья, города Булгара и Сарая в эпоху развитого Средневековья, являлся крупным центром международной транзитной торговли и обеспечивал товарообмен между Западом и Востоком и между Севером и Югом. Вот в свое время известный западноевропейский путешественник, а звали его Иосафат Барбара, писал о широкой географии начального периода Казанского ханства. Речь идет о середине XV века. Это крупный торговый город. Оттуда вывозят громадное количество мехов, которые идут в Москву, в Польшу, в Пруссию и во Фландрию. Эти меха получают с севера и северо-востока. Почти 100 лет спустя, уже в первой половине XVI века, другой известный европейский путешественник, уже нам с вами знакомый Сигизмунд Герпенштейн, добавляет к этому списку еще Армению и Персию. Естественно, товарообмен был не только с этими странами, о которых говорили западноевропейские современники. География была достаточно широкой. Это, без сомнения, конечно, весь огромный постордынский татарский мир. Это Крымское ханство, это Астраханское ханство, Сибирское ханство, Ногайская Орда. Конечно же, это ближайший сосед на западе. Это Северо-Восточная Русь, Великое княжество Московское и весь обширный мусульманский мир. Среди товаров, которые проходили через Казань, среди товаров, которые являлись ключевыми в товарообмене, являлись, кроме мехов, конечно же, это были изделия ремесленного производства, конечно же, это было оружие, конечно, это были изделия из далекого Китая и Индии, это были изделия из мусульманских стран, из европейских стран. Вот среди археологических находок и среди тех сообщений, которые нам оставили современники того периода, мы знаем, что в Казани активно торговали армянские купцы. В Казани даже была большая армянская колония. Здесь также активно торговали итальянцы.
огромное количество обилия итальянских зеркал, предметов быта. То есть география торговли Казани, еще раз повторюсь, была очень и очень широкой. Другими словами, это был весь Евразийский континент. Но кроме торговли, конечно же, Казань была известна как город крупного ремесленного производства. Мы об этом более подробно с вами говорили на прошлой лекции. Здесь еще раз только подчеркну, что виды ремесленного производства были очень и очень разнообразные. Это, конечно же, гончарное производство, металлургия, ювелирное искусство, которое в период Казанского ханства достигло своего такого некого эталона в эпоху Средневековья. Далее, Казань, как и все средневековые города Евразии, состоял из двух частей. Это Кремля и Посада. Итак, центральная часть – это Кремль. Он занимал северную часть современного нашего Казанского Кремля. И город, конечно, не ограничивался только Кремлем. Это был огромный посад, который занимал обширную территорию. И если Кремль – это сосредоточие ханской администрации, это резиденция хана, здесь проживало высшее духовенство, высшая аристократия, прежде всего военная аристократия, то сам посад, конечно же, это место сосредоточия ремесленного производства. Здесь проживали ремесленники, здесь проживали какой-то части и крестьянское население. Другими словами, Казань, как средневековый город, мало чем отличался от типичных городов средневековья этого периода. Располагаясь на высоких холмах, которые были разделены между собой глубокими оврагами, Казань, надо признать, представляла достаточно сильный укрепленный город. И уже упомянутый мной на прошлой лекции автор казанской истории писал: «Град же Казань зело, то есть очень крепок, и стоит на месте высотца, то есть высоком, промеж рек Казани и Булака, и согражден в 7 стен, велицах и толстых древесах дубовых». Курбский же при описании Казани пишет, что на горе град стоит, и палаты царские, и мечети, зело высокие, и мурованные, то есть каменные. Укрепленный мощными городскими стенами, Кремль представлял собой, конечно же, политический центр города. Он располагался на самом высоком месте. Центром Кремля, конечно же, был ханский дворец или царев двор по древнерусским летописям. Курбский, описывая ханский дворец, отмечал, что он зело крепок, то есть очень крепок, и расположен между палат и мечетей каменных. Но вот надо признать, что известный отечественный специалист по средневековой архитектуре, доктор искусствоведения Валеев, считал, что, скорее всего, он был двухэтажным и был построен в стиле тех монументальных сооружений, которые сохранились в Крыму. То есть архитектура Казани средневековой, архитектура средневекового Крыма, по мнению этого известного специалиста, были достаточно близкие. При археологических исследованиях мы находим остатки изразцов, которыми были украшены стены ханского дворца. До наших дней ханский дворец не сохранился по той простой причине, что во время штурма Казани в 1552 году он, конечно же, был сильно разрушен. Однако еще в начале XIX века Карл Фукс отмечал, что последние остатки ханского дворца были разобраны в 1803 году. После падения Казани остатки ханского дворца были использованы в качестве военных складов и пороховых погребов. В 1845 году на этом месте был построен губернаторский дворец, и в настоящее время здание является резиденции президента Республики Татарстан. Крепостные стены, которые окружали как сам Кремль, так и город, преимущественно были деревянными, сложенными из толстых дубовых бревен. А с северной стороны, по мнению большинства исследователей, а это подтверждается археологическими исследованиями, стена была белокаменной. С того периода памятников монументальной архитектуры, к сожалению, практически не сохранилось. Но по источникам мы также знаем, и об этом писал и Андрей Курбский, и автор казанской истории, в Казани было 3 крупные мечети. Одну из них располагали
около ханского дворца, а ханский дворец располагался вот примерно на том же самом месте, где был расположен губернаторский дворец. Там же, очевидно, располагалась и ханская мечеть. А рядом с ханской мечетью, по всей видимости, недалеко от нее располагалась соборная мечеть. Соборная мечеть, именно та соборная мечеть, о которой впоследствии писал Шигамуддин Марджани, отмечая при этом, что это была самая крупная мечеть Казани, знаменитая восьмиминаретная мечеть. Недалеко от соборной мечети располагалась знаменитая Муралеева мечеть. Муралеева от имени политического деятеля Казани того периода Нурали Ширина, по древнерусским летописям Муралеева мечеть. По некоторым источникам, знаменитая мечеть Кул-Шарифа находилась также на территории Казанского Кремля, и ее местоположение не совсем нам известно. Единственное, что мы знаем по сообщениям Андрея Курбского, эта мечеть располагалась недалеко от знаменитого Тезецкого рва. Вот, кстати, местоположение этого Тезецкого рва нам тоже не совсем пока ясно. Некоторые исследователи считают, что Тезецкий ров проходил прямо напротив Дмитриевской башни, где-то посередине Казанского Кремля. По мнению других исследователей, этот Тезецкий ров находился за пределами Казанского Кремля на территории современной, в районе современной Спасской башни Казанского Кремля. Эта версия, возможно, более нам интересна по той простой причине, что сам Андрей Курбский писал, что татары называли его Купеческий ров. А вот не случайно именно на том месте, где располагается Национальный музей Республики Татарстан, в то далекое время располагались гостиные ряды. И в эпоху Средневековья в татарском языке широко использовалось слово «тажир», что в переводе средневекового татарского и означало как раз «купец». Тогда можно предположить, что местоположение мечети Кул-Шариф находилось в внутренней части, южной части Казанского Кремля, где, собственно, и в настоящее время этот памятник и восстановлен. Хотел бы особо сказать о знаменитой Муралеевой мечети. По многим источникам, прежде всего русским источникам, одной из крупных мечетей средневековой Казани являлась легендарная Муралеева мечеть, которая, очевидно, находилась недалеко от его собственного дворца. Еще раз напоминаю, что в Казани род Ширинов был один из самых влиятельных и самых богатых. Последний нам достоверно известный представитель этого влиятельного рода, Нурали Ширин, кроме того, был и крупным военным и политическим деятелем. Именно им возглавлялись переговоры между Казанью и Москвой, самый сложный период взаимоотношений между двумя этими государствами. И именно его резиденция, как одного из самых влиятельных фигур того периода, находилась также на территории Казанского Кремля, недалеко от ханского дворца. Вот если обратить внимание, то архитектура вот этой Виденской церкви, впоследствии она получила название Дворцовой церкви, она типичная восточная. Она напоминает архитектуру Черной палаты. В последующем, конечно же, вот верхняя часть была перестроена. И мы полагаем, что, возможно, это единственный памятник монументальной архитектуры, который сохранился до наших дней. Теперь несколько слов о знаменитой легендарной башне Сюембеки. Те предания, которые связаны с этой башней, лишний раз подтверждают, что, конечно же, эта башня является одним из не только символов Казани, является священным местом для татарского населения. Об этом писали отечественные историки Шпилевский, например, многие другие. Время постройки этой башни до сих пор пока достоверно нам неизвестно. Дело в том, что татарские источники не сохранились, однако в русских источниках упоминаний о строительстве этой башни сведений никаких нет. Очевидно, что на месте этой башни стояла крупная башня, о которой в свое время писал Андрей Курбский. И в последующее время, уже после падения Казани, эта башня была достроена. Есть и такая точка зрения. И поэтому вопрос о строительстве, времени строительства этой башни, мы пока оставим открытый. В любом случае, башня Сюембеки, она воплощает в себя некий симбиоз как и татарской, восточной архитектуры, так и русской архитектуры. Большой интерес представляют, конечно же, городские башни.
многие из которых выполняли функции въезда в город. Таких башен было 11. Некоторые из них были связаны с географическими названиями. Например, Арская башня, то есть отсюда начиналась дорога в город Арск. Известная была Ногайская башня, Ногайские ворота. Отсюда начиналась дорога в Ногайскую Орду. Известны были знаменитые Муралеевы ворота. Они были связаны с именем уже упомянутого мной Нурали-Ширина. Были Аталыковые ворота, тоже связанные с именем известного военного деятеля того периода, князя Аталыка. Многие башни, конечно же, были разрушены в период падения Казани. И при строительстве уже каменного Кремля многие башни строились на месте старых башен, но не обязательно. До наших дней, к сожалению, архитектура оборонительных сооружений не сохранилась, но фасады Казани, как мы уже сегодня выяснили, они также в первой половине XVI века были с городскими башнями и городскими стенами. Я уже говорил, что фасадов было, собственно говоря, два. Мы хорошо представляем Казань, да, вот верхний фасад, он занимал весь Кремлевский бугор, доходил практически до площади, современной площади Тукая. Преимущественно здесь жила, конечно же, элита города. Это аристократия, военная аристократия, это высшее духовенство. И фасад был с обеих сторон Кремлевского бугра. Это вдоль Булака. Здесь также проходила городская стена, и постепенно Булак уже превратился в некий даже ров. И, наконец, проходила по современной улице Большой Красной. Там находился тоже фасад. Причем было достаточно большое количество и слобод. Одна из самых известных слобод – это знаменитая Кураишева слобода, которая находилась к югу от фасадов города Казани. Если это территориально себе представить, то это современная примерно улица Парижской коммуны. Именно здесь находилась одна из крупнейших городских слобод. Кураишева слобода получила название по конфессиональному признаку от названия племени Курайш, то есть племени, где родился пророк Мухаммед. Кураишева слобода по древнерусским летописям была слободой оружейников. Она выполняла очень важные функции в экономическом развитии города. Поэтому не случайно перед последним штурмом Казани Иван Грозный, собственно, поставил задачу захвата именно этой Кураишевой слободы для того, чтобы оставить казанцев без оружия. Далее, недалеко от Кураишевой слободы, в районе Кабана, находилось несколько слобод, среди которых самая известная – слобода Кульмаметова. И, наконец, недалеко от Кульмаметова находилась известная Аметова слобода. На сегодняшний день историческое название Аметьева также в Казани сохранилось. Также в Казани была большая армянская слобода. Еще в XIX веке казанские исследователи обнаружили несколько надгробных камней с армянскими надписями. Их обнаружил известный профессор Казанского университета Высоцкий в районе Суконной слободы. Вообще, наличие большой армянской диаспоры, оно было традиционно для Среднего Поволжья. Когда мы изучали историю Волжской Булгарии, мы также выяснили, что город Булгар, будучи крупным центром международной торговли, привлекал к себе большое количество иноземных купцов, и в Болгарах находилась даже большая колония армянских купцов. Надо признать, что армянские купцы выполняли очень важную роль в товарообмене и в эпоху Золотой Орды. Такие же колонии существовали в средневековых тюрко-татарских городах, особенно городах Нижнего Поволжья. И после того, как Золотая Орда распалась и роль международного крупного торгового центра в Поволжье уже переходит в Казань, именно с самого начала возникновения средневековой Казани здесь прочно обосновывается вот эта армянская колония. Надо признать, что армяне в этот период держали прочно в своих руках оптовую, мелкооптовую торговлю и розничную торговлю с северной зоной Восточной Европы с более южным миром, с Кавказом и Закавказьем. Наконец, недалеко от Кремля, уже в другой части города, находилась знаменитая слобода Биш-Балта. Именно
такое название до наших дней историческое сохранилось. И недалеко от нее находилась слобода Ташаяк. Тоже историческое название до наших дней сохранилось. Некоторые ошибочно путают, что Ташаяк имеет некоторое смысловое значение, где собирали налоги и была какая-то некая чаша. На самом деле это не так. Ташаяк — это была слобода ремесленников, гончаров. В современном татарском языке фарфоровая посуда называется щинаяк, да? То есть дорогая посуда. Это китайская посуда. А вот посуда гончарная, она именно так и называлась. И до сих пор так называется зачастую Ташаяк. Ташаяк — это была слобода, где проживали гончары. Ну и для того, чтобы у вас сложилось полное впечатление о территории города, о ее слободах, необходимо, конечно, упомянуть и знаменитую Покалдинскую пристань на Волге, в самом устье Казанки, в том месте, где впадает в Волгу, которая находилась недалеко от знаменитого гостиного острова, собственно, как раз вот этого центра международной торговли. В более позднее время на этом месте находился знаменитый остров Маркиз. Это было любимым местом отдыха казанцев, а после строительства Куйбышевского водохранилища, естественно, остров Маркиз оказался под водами уже этого водохранилища. Город Казань был многонациональным, крупным населенным пунктом. Но преимущественно здесь, конечно же, проживали татары, которые в то время уже назывались казанскими татарами или казанцами. Однако, в силу того, что это был крупный торговый город, здесь было много представителей других национальностей. Здесь проживала большая диаспора армянских купцов, о которых мы говорили. Конечно же, здесь проживала большая диаспора русских купцов. Здесь жили представители тех народов, которые входили в состав Казанского ханства. Это марийцы, удмурты, мордва, чуваши. И не случайно Андрей Курбский, описывая средневековую Казань, четко писал о том, что кроме татарского языка здесь широко распространены чувашский язык, марийский язык, удмуртский язык, мордовский язык и башкирский язык. То есть представители этих национальностей, которые жили в составе Казанского ханства, конечно же, имели и своих представителей на территории средневековой Казани. И нельзя не сказать о сильном ногайском компоненте. Приток нагаев, ногайских татар, мы наблюдаем с конца XV века и вплоть до середины XVI века. Но самый известный этап – это царица Сюембике. Она была родом из Ногайской Орды. С ее приездом в Казань мы по источникам отмечаем большой приток ногайских татар, которые размещались не только в Казани, но и в обширном регионе за Казани, то есть к северу от Казани. При этом хочу подчеркнуть, что ногайские татары сыграли большую роль в этнической истории многих народов, тюркских народов Восточной Европы и Западной Азии. Это в истории Крымского ханства, Сибирского ханства, Ногайской Орды. И Казанское ханство не являлось в этом плане исключением. Ногайский компонент тоже был представлен достаточно широко. Внешнеполитическая история средневековой Казани была очень непростой и очень сложной. Наиболее ярко она отразилась в непростых, порой драматичных отношениях с своим ближайшим соседом. Это Северо-Восточной Русью, а именно с Великим княжеством Московским. Эти отношения стали непростыми, начиная с конца 60-х годов XV века. Более того, они стали достаточно натянутыми. Источники фиксируют большое количество взаимных походов, которые носили обоюдный характер и часто весьма драматичный характер, которые в итоге и привели к падению Казанского ханства и потере государственности казанских татар. При этом я отмечу, что вот ранний период существования Казанского ханства, а этот период мы берем с 1445 по примерно 1480-79 года, это период
экономического, военного и политического могущества средневековой Казани и Казанского ханства. Это был период правления первого казанского хана Махмутека и его сына Ибрагима, который как раз и правил до 1479 года. В этот период Казань переживала эпоху бурного своего расцвета. Были заключены достаточно выгодные для Казани внешние договора, и прежде всего это торговые договора, в том числе и с Московской Русью. Сложные взаимоотношения с русским государством начались у Казани, начиная с 1462 года, с момента воцарения на московском троне великого князя Московского Ивана III. Надо признать, что Иван III – талантливый политик, один из крупнейших государственных деятелей, но именно в период его правления было организовано 7 походов на Казань. И последний из которых в 1487 году закончился падением Казани, взятием Казани, но не потерей государственности. Именно с этого года, когда был низложен хан Ильхам, его звали, это был старший сын Ибрагима. Судьба его сложилась достаточно драматично. Он со своей женой, детьми, братьями был увезен в Москву и в последующем отбывал ссылку в Вологде, где и умер. Дата его смерти нам, к сожалению, неизвестна. Вот с этого периода начинается эпоха Московского протектората, который продолжался достаточно долго, до 1521 года. Однако был период, когда этот протекторат он нарушался, а произошло это в период правления казанского хана Мухаммад Амина, он же известный средневековый представитель татарской средневековой литературы, был известным поэтом. Мухаммад Амин вообще очень интересная личность. Он долгое время воспитывался в Москве, и в ранний период своей политической деятельности он проводил, откровенно говоря, достаточно промосковскую политику. Но неожиданно в 1502 году начал проявлять достаточно большую самостоятельность, в том числе и политическую самостоятельность. И здесь большую роль, очевидно, сыграла его мать, известная царица Нур-Султан. Кстати, Нур-Султан, она была тоже родом из Ногайской Орды. Вот первый приток ногайских татар на территорию Казанского ханства, такой достаточно крупный приток, как раз мы связываем с именем царицы Нур-Султан. Нур-Султан – это очень известная политическая фигура. Она, кроме того, жила и в Крыму. В свое время вышла она замуж за крымского хана Менглигерея, но никогда не теряла связи с Казанью и со своим сыном Мухаммад Амином. Карамзин, представитель русской исторической мысли, назвал Нур-Султан умной, но в то же время очень властолюбивой правительницей. Вообще Нур-Султан была гибким правителем. Она в период осложнения ситуации между Казанью и Москвой приложила максимум усилий для урегулирования этих отношений. Она была достаточно в дружеских отношениях с Иваном III, и благодаря, очевидно, вот ее такой политике, вскоре, а произошло это в 1506 году, был заключен мир между Казанью и Москвой. Он назывался о мире и о дружбе, и о братстве. В последние годы Мухаммад Амин, судя по источникам, тяжело болел и умер в 1518 году в возрасте примерно 50 лет. Вот на этом, то есть со смертью Мухаммада Амина, пресекается род Улуг Мухаммеда, основателя Казанской династии, казанских ханов. Улуг Мухаммед, то есть мы не говорим о династии Улуг Мухаммеда, это была общая династия джучидов, но именно род Улуг Мухаммеда на этом пресекается. Начинается очень сложная складывается политическая ситуация в Казани. В этот период Москва, Бахчисарай, то есть Крымское ханство, Казань, являлись ведущими странами Восточной Европы. И складывается ситуация, когда возникал вопрос о престолонаследии. Крымские ханы, а именно бен Мухаммед Гирей, обратился к Василию III, а именно уже
великим князем московским был уже Василий III с предложением назначить на казанский трон крымского царевича Сахип-Гирея. Однако Василий III не подтвердил эту кандидатуру, отказал этой кандидатуре. И очевидно, что понятно, что он боялся усиления крымско-казанской оппозиции и остановился на династии Касимовского царевича, которого звали Шах Али, более известный по древнерусским летописям по имени Шагалей. Шах Али являлся представителем династии Джучидов. Он был из рода больше-ордынского хана Кичи Мухаммеда. А напомню вам по прошлой лекции, что Кичи Мухаммед это был главный противник Улуг Мухаммеда. И Шах Али по этой причине не устраивал казанцев. По этой же причине он не устраивал и Крым. Кроме того, главная причина заключалась в том, что вот это Касимовское царство, Касимовское ханство, которое возникло на территории Мещеры, на территории Рязанского княжества, оно изначально ведь возникало как некое буферное государственное образование между Москвой и Казанью. И касимовские царевичи, касимовские представители династии Джучидов, они всегда проводили промосковскую политику. Оно было и естественно. Касимовские татары, представители касимовской аристократии, это были служилые татары. Служили они, конечно же, московскому великому князю. И в этом смысле являлись проводниками той политики, которая формировалась уже в лоне Московской Руси. Но, тем не менее, Шах Али, будучи воспитанный в Москве, был объявлен казанским ханом. Причем Москва 3 раза сажала Шах Али на казанский трон, но взаимоотношения у него с казанцами так и не сложились. Неприязненные отношения, они были достаточно взаимными. И несмотря на то, что 3 раза его сажали на казанский трон, казанцы Шах Али 3 раза изгоняли. Я вам даже скажу, что Шаха Али, очевидно, не любили и сторонники московской партии в Казани. Они его просто, на мой взгляд, терпели. В дальнейшем ситуация разворачивалась достаточно быстро, и просарствовав всего 2 года, весной 1521 года, Шах Али бежал из Казани от неожиданно вступившего в Казань того самого Сахип-Гирея, которого предлагал Крым. Вот годы правления Сахип-Гирея, правил он очень недолго, с 1521 по 1524 год. Это был период упорядочения политической структуры казанского общества. Он провел целый ряд экономических реформ. Ну и, собственно говоря, вот та политическая чехарда за эти 3 года правления в Казани, она вроде бы как бы уходила уже в прошлое. Однако неожиданно в 1524 году Сахип-Гирей выезжает в Крым, хотя чисто внешне по переписке между казанцами и Сахип-Гиреем он ссылался на особые тяжелые условия жизни на севере. Он говорил, что теплый Крым ему милее, что все-таки в Казани очень холодно. Истинная причина, конечно, заключалась не в этом. Причина заключалась в том, что к этому времени освободился крымский трон. И Сахип-Гирей выезжает в Константинополь, в Стамбул и становится уже крымским ханом. Этот факт говорит о том, что значение средневековой Казани, конечно, уже было не то, каким оно было во второй половине XV века. И политический статус крымского ханства в этот период, очевидно, был все-таки выше, особенно для представителей правящих династий. Тем не менее, в условиях, когда после отъезда Сахип-Гирея в Крым отношения между Казанью и Москвой вновь обострились, в Казань из Крыма прибывает его племянник. Звали его Сафа-Гирей. Правил он достаточно долго, с перерывами. Был он на казанском троне 3 раза,
В целом 25-летний период правления Сафы-Гирея, человека достаточно опытного, не лишенного полководческих способностей, государственного деятеля, является ярким примером последнего периода возрождения Казанского ханства, его экономического роста, политической мощи. Именно в период правления Сафы-Гирея существенно выросла столица государства. Вот эти посады, о которых мы с вами говорили, были окружены городской стеной. Возросла численность города Казани, численность населения Казанского ханства, в том числе и за счет тех ногайских татар, которые также прибыли на территорию Казанского ханства. Но неожиданно в 1549 году в возрасте 39 лет Сафа-Гирей умирает. Ханом провозглашает его малолетнего сына Утямыш-Гирея. Это двухлетний сын Сафы-Гирея. И регентшей была назначена его мать, известная казанская царица Сюембике. Однако в 1551 году она со своим сыном Утямыш-Гиреем была увезена в Москву, так называемый, я это называю, почетный плен. В чем была тут интрига? В 1551 году усиливается политическая борьба в Казани между сторонниками так называемой промосковской партии и так называемой Восточной партии. Как раз царица Сюембике возглавляла Восточную партию. В 1551 году, когда в Москве уже царствовал молодой царь Иван IV, который в последующем будет более известен как Иван Грозный, была окончательно разработан план присоединения Среднего Поволжья, захвата Волжского торгового пути и, соответственно, завоевания Казани. В этот период как раз была отторгнута горная сторона. В Казани начались опять волнения. Был, по сути, поставлен ультиматум перед казанцами, что если казанцы выдают царицу с Утямыш-Гиреем и сажают на ханский престол уже в третий раз шаха Али, то тогда будет заключен мир с условием возвращения горной стороны. Была очень сложная политическая ситуация, и в этот период царица принимает решение о выезде в Москву с своим сыном. Дальнейшая ее судьба сложилась достаточно драматично, как известно. Сын Утямыш-Гирей уже остался в Москве, он был крещен под именем Александр. В дальнейшем он принимал участие уже, будучи взрослым молодым человеком, достаточно успешно в Ливонской войне. Царица была выдана замуж за шаха Али. После падения Казани шах Али вернулся в Касимов, стал ханом Касимовского ханства. Причем нам известно, что ее дальнейшая судьба была очень драматичной и очень печальной. Год ее смерти нам неизвестен, но в памяти татарского народа она вот осталась таким неким символом свободы, неким символом просвещенности. В это время в Казани события разворачивались достаточно бурно. Шах Али оказался в Казани, но Иван IV принимает решение о смене шаха Али и направляет в Казань наместника. Шах Али покидает Казань, причем при отъезде из Казани, незадолго до отъезда, по его указанию, были физически устранены многие представители военной аристократии. И по его же указанию порох в погребах был залит водой. По этой причине казанцы при защите города Казани очень мало использовали огнестрельное оружие. Наконец, после того, как шах Али покинул Казань и московского наместника казанцы не пустили, казанцы пригласили на трон астраханского царевича, его звали Едыгер. Прибыв в Казань, Едыгер предпринимает определенные, достаточно эффективные меры по обеспечению обороны города. В том же 1551 году, в 30 километрах от Казани, в устье Свияги, как известно, была построена крепость Свияжск. Она в дальнейшем выполнила центральную роль при уже падении Казани. Это был опорный пункт по завоеванию Казани. В 1552
году, в августе месяце, Иван IV с своими войсками собирается в Свияжске, но численность московского войска нам, в общем-то, достоверно неизвестна. Некоторые источники дают 150 тысяч человек, некоторые дают 100 тысяч человек, некоторые 50 тысяч человек. Но, скорее всего, численность московского войска как раз где-то и находилась между 50 и 100 тысячами воинов. Население Казани мы с вами выяснили, где-то было порядка 20-25 тысяч человек, но по источникам мы знаем, что в Казани был достаточно большой гарнизон. Тот же казанский летописец сообщает о 30 тысячах воинах. Насколько был многочисленный гарнизон, нам тоже достоверно неизвестно. Но мы знаем, что на помощь казанцам ногайский князь Юсуп прислал конницу численностью примерно 4000 человек. Ну, очевидно, что превосходство численное было на стороне московского войска, но учитывая, что крепость Казань, сама Казань был достаточно сильно укрепленным городом, то казанцы надеялись на стены этого города. Осада была достаточно длительной. Началась она 23 августа, продолжалась в течение 40 дней. Носила, конечно же, драматический характер. И после нескольких мощных взрывов московские войска вошли в Казань, и после ожесточенных боев Казань пала. Элита казанская вся полегла. Сам хан Едыгер был увезен в Москву. И что интересно, судя по источникам, Иван IV оставил себе корону казанских ханов. Это знаменитая казанская шапка, это трон казанских ханов и знамя казанского ханства, многие из которых до настоящего времени не сохранились, но вот корона казанских ханов, а именно казанская шапка, в настоящее время находится в оружейной палате города Москвы в Московском Кремле. Кроме того, по источникам мы знаем, что Иван IV увез с собой и пушки, которые он захватил в Казани. На этом история Казанского ханства заканчивается, правительство было уничтожено, ликвидированы все государственные структуры. Управлять Казанью был поставлен московский наместник Горбатый Шуйский. Но это уже, дорогие слушатели, история наших будущих уроков истории. Пожалуйста, жду ваших вопросов. Вопрос по архитектуре. Вот вы говорили, что при взятии Казани было разрушено много архитектурных памятников, зданий, и на месте их начали строить новые. Как нам известно всем, что Иван Грозный при Иване Грозном строили в шатровом стиле. Были ли построены какие-то постройки в этом стиле, или были ли использованы какие-то иные архитектурные школы? Архитектурные, да. В самом деле, памятников практически не сохранилось, но не зря я вам показал вот эту дворцовую церковь, бывшая мечеть Нурали, да, Муралеева мечеть знаменитая по древнерусским летописям. Вот эта церковь и башня Сюембике, они построены в едином архитектурном стиле. Это многоступенчатый стиль. Яркий тому пример – это Черная палата в Болгарах. Она построена в таком же стиле. В русской архитектуре в самом деле в этот период широкое распространение принимает шатровый стиль. Но это стиль, характерный для классической русской архитектуры. И в этом отношении интересно мнение известного казанского историка первой половины XX века, это Худякова. Вот Худяков высказал предположение, что собор Василия Блаженного в Москве построен по образцу вот той знаменитой мечети Кул-Шарифа, о которой мы с вами сегодня говорили. Единственное, что, по мнению Худякова, было добавлено, это шатровый стиль в середине собора Василия Блаженного. Он был построен в честь взятия Казани, да? Он очень напоминает восточную архитектуру. И вполне возможно, что здесь многие традиции восточной архитектуры, именно казанской архитектуры, я не говорю только о мечети Кул-Шарифа, в целом архитектурных традиций, вполне возможно, они были широко использованы уже и в русской архитектуре. Тогда ведь процесс взаимного культурного влияния был очень силен.
Поэтому мы тоже этого не исключаем. Вот вы говорили, что численность Казани была примерно 20-25 тысяч. Хотел бы узнать в это время в Москве какое было население. Спасибо. Значит, по численности населения, еще раз повторюсь, у нас нет достоверных сведений, потому что учета населения просто не было, источников нет, да, что в Казани, что в Москве. Мы опираемся на сообщение Андрея Курбского о том, что он был немного меньше Вильны, а так как Вильна составляла 25-30 тысяч, поэтому мы говорим 20-25 тысяч. В Москве тоже есть различные точки зрения. Наши московские коллеги оценивают численность населения Москвы от 50 до 100 тысяч. Но я думаю, реальная картина была близка к тому, что где-то 50, наверное, 60 тысяч. Вот примерно так. То есть, конечно же, Москва – это был более крупный город. И численность населения Великого княжества Московского, оно было больше, чем численность населения Казанского ханства. Итак, большое спасибо за вопросы. Я в меру времени постарался на эти вопросы ответить. Ну, мы встречаемся с вами на следующей неделе и поговорим кратко, поговорим о тех государствах, тюрко-татарских государствах, которые возникли после распада Золотой Орды. До свидания.